Джек – боевой конек. История кролика. Глава 1. Боевой конек был знаком со всеми собаками города. Во-первых, была большая бурая собака, которая много раз гонялась за ним и от которой он всегда избавлялся, проскользнув в отверстие дощатого забора. Затем была маленькая, юркая и крайне изворотливая собачонка. Эта могла пролезть в отверстие, но от нее можно было удрать, перескочив через большую канаву с отвесными берегами и быстрым течением. Маленькая собачка всегда отставала от него у этой канавы. Такой прыжок означал бы для нее верную смерть, и мальчики до сих пор зовут это место скачком старого Джека. Но была в городе и борзая, которая прыгала лучше самого Джека. Хотя она не могла пролезть за Джеком сквозь забор, зато легко перепрыгивала через него. Немало она испортила крови боевому коньку. Но Джек проворно увертывался от нее и прятался за изгородь из колючего кустарника. Борзая боялась колючек и отставала. Кроме этих трех врагов, в городе находилась еще целая армия собак, несносных, но совершенно не способных тягаться с кроликом на скаку. В деревне тоже обитало много собак, но только одна из них была действительно страшна для Джека. Длинноногая, свирепая, черная дворняжка, такая стремительная и настойчивая, что, убегая от нее, боевой конек не раз бывал на волосок от гибели. Городские кошки не внушали ему страха, но случалось, что и они были опасны для него. В одну лунную ночь к месту, где он пасся, подкрался огромный кот, гордый сознанием своих многочисленных побед. Джек увидел черного зверя со светящимися глазами. Раньше, чем тот успел прыгнуть, Джек повернулся к нему, громко крикнул «Чур! Чур!» и, скакнув вперед на голову кота, вонзил в нее острые когти задних ног. И старый кот в ужасе бежал от диковинного великана. Джек нередко пускал в ход эту уловку, но 2 раза она закончилась для него печальной неудачей. В первый раз, когда он угодил на кошку с котятами, от нее пришлось спасаться бегством. А во второй раз, когда имел неосторожность наброситься таким же образом на хорька. Но опаснейшим его врагом все же оставалась борзая. И боевой конек, наверное, погиб бы у нее на зубах, если бы его не спас счастливый случай. Обыкновенно он выходил на промысел ночью, когда меньше врагов вокруг и легче спрятаться. Но как-то раз зимой он замешкался до зари у стога. Он переправлялся через поляну к своему жилью, когда на беду повстречалась ему борзая, рыскавшая по окраинам города. Снег и рассвет не дали ему возможности спрятаться. Оставалось только мчаться, что есть духу, по мягкому снегу. А собаке легче бежать по снегу, чем кролику. Вот и пустились оба отменных скорохода в бешеную скачку. Они неслись по пушистому снегу, взметая его маленькими вихрями при каждом прыжке. Туда-сюда, вправо-влево. Все благоприятствовало собаке. Пустой желудок, холодная погода, мягкий снег. А кролик был сыт и тяжел. Тем не менее, ноги его так часто взрывали снег, что в воздухе стояло по дюжине маленьких снежных струек сразу. Погоня шла по открытому месту. Джек нигде не видел спасительных колючих изгородей, а к забору борзая его не подпускала. Уши Джека уже не так лихо торчали кверху, верный признак упадка духа и сил. Вдруг они, словно флажки, опять бойко вскинулись вверх. Боевой конек напряг все свои силы, не для того, однако, чтобы достигнуть изгороди на севере, а чтобы переправиться через равнину к востоку. Борзая пустилась вслед за ним. Пробежав 50 шагов, кролик внезапно взял в сторону, увертываясь от свирепого преследователя, потом снова повернул к востоку. Таким образом, непрерывно лавируя и увертываясь, он продолжал свой курс на ближайшую ферму, где был высокий дощатый забор с лазейкой для кур, и где жил второй его ненавистный враг – большой черный пес. Забор на миг задержал борзую,
и дал Джеку время проскочить сквозь куриную лазейку во двор, где он и притаился в уголке. Борзая ринулась обходом к низкой калитке, перескочила через нее, упав прямо на кур, разлетевшихся с шумом и кудахтаньем. Овцы громко заблеяли, и их страж, большой черный пес, помчался к ним на выручку. Тогда боевой конек выскользнул обратно в отверстие. Позади раздался визг и рев дерущихся собак, людские окрики. Чем кончилась драка, Джек не знал и знать не хотел. Но с тех пор Борзая ни разу больше за ним не гонялась. Глава 2. Последние годы принесли кроликам в штате Каскада много перемен. В былые времена они вели беспрерывную борьбу с хищными зверями и птицами, со зноем и стужей, болезнями и мухами, укусы которых разносят заразу, но все же умели отстаивать себя. Но когда здесь поселились фермеры, жизнь кроликов изменилась. Благодаря собакам и ружьям гораздо меньше стало шакалов, лисиц, волков, барсуков и ястребов, исконных врагов кролика. И кролики расплодились за несколько лет в невероятном количестве. Но тут начался мор, поразивший огромное их большинство. Уцелели только самые здоровые и выносливые. Одно время кролики стали редкостью. За это время произошла еще одна перемена. Насаженные повсеместно изгороди колючего кустарника явились новой защитой. Теперь преследуемый кролик больше надеялся на свою смекалку, чем на быстроту, и умнейшие из них, когда за ними гнался шакал или собака, бросались к ближайшей изгороди и ныряли в узкую лазейку. Шакалы вскоре смекнули, в чем дело, и стали охотиться парами. Один шакал становился на одно поле, второй на другое, и кролик, проскочив сквозь изгородь, встречал врагов с обеих сторон. Кролику удавалось спастись только в том случае, если он вовремя замечал второго шакала и вместо того, чтобы пробираться сквозь изгородь, просто удирал от своего первого врага, положившись на свои быстрые ноги. После мора кролики снова принялись быстро размножаться. Закаленные в тяжелых испытаниях, они процветали теперь там, где их предки не выжили бы и нескольких месяцев. Они не любили широкие открытые равнины больших поместий. Им больше нравились путанные перегороженные поля маленьких ферм, расположенных близко друг от друга и сливавшихся в большие поселки. Один из таких поселков вырос вокруг железнодорожной станции Ньючезен. Его окрестности были полны кроликами новой отборной породы. Среди них находилась маленькая крольчиха, прозванная Ясноглазкой за блестящие глаза. Она была проворна на бегу и умела отлично надувать шакалов. Для устройства своего гнезда она выбрала открытое пастбище, нетронутый кусочек прежней прерии. Здесь родились и выросли крольчата. Один из детенышей пошел в мать быстрыми глазами и серебристо-серой шубкой, но характер у него был не материнский. В другом ее сыне соединились все лучшие материнские свойства с дарованиями новой кроличьей породы. Это и был тот самый кролик, за приключениями которого мы теперь следим. Тот самый, чьи подвиги позднее заслужили ему прозвище боевого конька и всемирную известность. Это он изобрел совершенно новые способы одурачивать своих врагов. Когда он был еще совсем маленький, он выдумал хитрость, достойную мудрейшего кролика в Каскада. За ним гналась ужасная желтая собачонка. Он напрасно пытался отделаться от нее, лавируя между изгородями и фермами. Изгороди и фермы помогают, когда удираешь от шакалов, потому что фермеры и собаки подчас невольно помогают кролику, напав на шакала. Но тут дело не шло на лад, так как собачонка ухитрялась пролезать сквозь изгороди, и Джек, боевой конек, еще совсем маленький и слабый, начал уставать. Уши его уже не торчали прямо кверху, а заламывались углом и временами совсем даже обвисали. Наконец он еще раз юркнул в очень маленькое отверстие в изгороди,
Но его проворный враг тоже пролез сквозь это отверстие. Посреди поля паслось небольшое стадо коров с одним теленком. В диких животных живет странное стремление довериться первому встречному в минуту отчаяния. Они хорошо знают, что несущийся сзади враг означает смерть. Между тем, всегда существует слабая надежда, что незнакомец может оказаться другом. И эта-то последняя отчаянная надежда и направила Джека к коровам. Не подлежит сомнению, что коровы остались бы невозмутимыми свидетельницами борьбы, если бы дело шло только о кролике. Но в них живет врожденная ненависть к собакам, и при виде желтой шавки их носы и хвосты поднялись кверху. Они, гневно фыркая, сомкнули ряды и с матерью теленка во главе двинулись на собаку, в то время как Джек спрятался под низким терновым кустом. Шавка метнулась в сторону. Старая корова поняла это движение как покушение на теленка и так свирепо погналась за ней, что та едва унесла ноги. План оказался превосходным. Должно быть, он сохранился еще с того времени, когда бизон и шакал играли роли коровы и собаки. Джек не забыл об этом случае и много раз пользовался им впоследствии. Боевой конек выделялся среди других кроликов не только умом, но и окраской. Окраска животных либо делает их незаметными и помогает скрываться, это защитная окраска, либо наоборот, делает их заметными и тогда называется направляющей. Кролики замечательны тем, что их окраска сразу и защитная, и направляющая. Когда они сидят в своем логовище среди серых кустарников и кочек, видна только мягкая серая окраска ушей, головы, спины и боков. Тогда они сливаются с землей, и заметить их можно лишь на самом близком расстоянии. Но едва Джеку становится ясно, что приближающийся враг неминуемо увидит его, он вскакивает и пускается в бегство. Теперь он сбросил личину. Серого цвета как не бывало. Происходит молниеносная перемена. Уши оказываются белыми с черными кончиками, ноги белые, хвостик чернеет пятном на фоне белой спинки. Теперь это уже не серый кролик, а черный с белым. Его окраска стала направляющей. Как это случилось? Очень просто. Верхушка уха серая, подкладка белая с черным. Серый плащ натянут к низу и распущен, пока он сидит. Когда же кролик вскакивает, он съеживается, и все черные и белые отметины резко выступают наружу. Раньше его краски шептали: «Я кочка». А теперь они кричат во все горло: «Я кролик». Зачем это ему нужно? Почему робкий зверек, все спасение которого в его быстроте, считает нужным кричать о себе всему миру, вместо того, чтобы стараться скрыться? Должна быть на то уважительная причина. Дело вот в чем. Если кролика спугнет другой кролик, другими словами, если тревога ложная, он мгновенно разрушает заблуждение, показав свои естественные цвета. Наоборот, если его вспугнет шакал, лисица или собака, они тотчас видят, что имеет дело с кроликом, стало быть, погоня за ним будет одной потерей времени. И в самом деле они говорят себе: это кролик, а кролика мне не поймать на открытой равнине. Это избавляет Джека от многих лишних хлопот и беготни. Белые с черным пятна заменяют кроликам национальный мундир и флаг. У слабых кроликов белые и черные пятна малозаметны, но у сильных и породистых они сразу бросаются в глаза. И боевой конек, серый, когда сидел в засаде, сверкал, как уголь и снег, когда, бросив вызов лисице или шакалу, без труда уносился от них, сперва пестрым кроликом, затем белым пятном и, наконец, белой пушинкой, окончательно терявшейся в пространстве. Многие из фермерских собак поняли, что серого кролика еще можно поймать, но пестрого поймать невозможно. Конечно, они иной раз увлекались погоней, но больше потехи ради. Сознание своей силы нередко побуждало боевого конька затевать с ними рискованную игру.
Джек, как и все дикие животные, считал своей собственностью определенную область и редко выходил за ее границы. По всей этой области были рассеяны его многочисленные логовища или постели, как их здесь называют. Это были простые углубления под кустом или пучком травы, выложенные листьями. Однако удобства не были тут забыты. Одни логовища предназначались для жаркой погоды, были обращены лицом к северу и служили главным образом защитой от солнца. Зимние логовища, напротив, представляли собой глубокие ямы с выходом на юг, а логовища, предназначенные для сырой погоды, были снабжены травяным заслоном и обращены на запад. День он проводил в одном из этих логовищ, а ночью выходил пастись вместе со своими собратьями. Кролики кувыркались и резвились при лунном свете, как стая щенков, но всегда возвращались на рассвете в приспособленную к данной погоде постельку. Наиболее надежным пастбищем для кроликов были пространства между фермами. Ни один враг не мог поймать их тут среди заборов и колючей проволоки. Но отборнейший корм находился вблизи жилья между сеновалами. Отборнейший корм и самая грозная опасность. Кроликов здесь подстерегали не волки и лисицы, а люди, ружья, собаки и непроходимые заборы. Тем не менее, кто знал боевого конька, нисколько не удивился бы, увидев, что он приготовил себе убежище как раз возле грядки с дынями посреди огорода. Здесь его окружали десятки опасностей, но здесь же ему открывались десятки наслаждений. Он знал множество лазеек в заборе и постоянно рассчитывал на их помощь. Глава 3. Ньючузен был типичный западноамериканский поселок. Все в нем было безобразно. Вместо улиц прямые дороги без заворотов, глазу не на чем отдохнуть. Дома – дешевые и ничтожные сооружения из плохих досок и толя, у которых не хватало даже смелости честно признаться в своем уродстве. Каждый дом старался казаться лучше, чем был на самом деле. У одного был приделан фальшивый фасад, внушавший иллюзию, что в нем не один, а 2 этажа. Другой был сделан из досок, крашенных под кирпич. Третий притворялся мраморным храмом. Это были самые безобразные дома в мире, и на каждом из них можно было прочесть затаенные намерения владельца потерпеть год-другой, а затем отправиться куда-нибудь в другое место. Город украшали, и то непреднамеренно, лишь ряды насаженных для тени деревьев, изуродованных тем, что стволы их были выбелены, а ветки подстрижены. Единственным сколько-нибудь живописным зданием в городе был хлебный элеватор. Он не выдавал себя ни за греческий храм, ни за швейцарское шале, а просто-напросто за большой, грубый, честный хлебный элеватор. В конце каждой улицы открывался вид на прерию с ее фермами, ветряными водокачками и длинными рядами изгородей из терновника. Здесь было чем полюбоваться. Серо-зеленые изгороди, крепкие, толстые и высокие, пестрели золотистыми плодами, негодными для еды, но более желанными здесь, чем дождь в пустыне, так как эти плоды были красивы и, свешиваясь с длинных жестких веток, радовали утомленные безобразием глаза. Попав в такой город, только и думаешь, как бы поскорей из него выбраться. Так думал, по крайней мере, один путешественник, застрявший в нем на 2 дня поздней зимой. Он осведомился о местных достопримечательностях. Чучело белого выхухоля под стеклом, старый Бекки Буллин, скальпированный краснокожими 40 лет назад, и трубка, из которой однажды курил Кит Карсон, показались ему недостаточно достопримечательными, и он решительно повернул к покрытой снегом прерии. Среди многочисленных собачьих следов ему бросился в глаза след большого кролика. Он спросил прохожего, не водятся ли в городе кролики. «Не думаю, я никогда ни одного не видал», — был ответ. Рабочий с мельницы ответил то же самое. Но мальчик с пачкой газет сказал: «В степи они кишмя кишат, и то и дело забегают в город».
Да не дальше, как на огороде Си-Калба, за грядкой с дынями, живет большущий кролик, здоровеннейший детина и весь рябой, словно шахматная доска. Здоровеннейший детина был никто иной, как боевой конек. Однако он не жил на огороде Калба, а только заходил туда иногда. Он засел в своем открытом на запад логовище, потому что поднимался сырой восточный ветер. Логовище это находилось на восток от Мэдисон-авеню. Увидев незнакомца, кролик принялся наблюдать за ним. До тех пор, пока человек держался дороги, Джек был спокоен. Но дорога заворачивала на север, а человек почему-то свернул с нее и направился прямо к нему. Тогда Джек встревожился. Как только незнакомец оставил протаренный путь, кролик выскочил из-под прикрытия и понесся поперек равнины на восток. Бегущий от врага кролик обыкновенно покрывает 8-10 футов каждым прыжком. После каждых 5-6 прыжков он прыгает вверх для разведки, взвивается высоко в воздух, чтобы подняться над травой и кустами и хорошенько осмотреться. Неопытный кролик прыгает вверх после каждых 4 скачков и теряет много времени. Разумный скакун довольствуется одним скачком вверх через каждые 8 и 9. Этого вполне достаточно для наблюдения. А боевой конек получал все необходимые сведения, взвиваясь вверх после 12 скачков, а каждый скачок его покрывал 10-12 футов. След, который он оставлял за собой, отличался еще одной особенностью. Другие породы кроликов и зайцев круто задирают хвост на бегу и не касаются им снега. Когда бежит большой северный кролик, его хвост висит. У некоторых он направлен вниз и таким образом часто оставляет черточку на снегу позади отпечатков ног. Блестящий черный хвост боевого конька был необычайной длины и при каждом скачке оставлял на снегу длинный след, настолько длинный, что одного его было достаточно, чтобы отличить след Джека от следа любого другого кролика. Многие кролики не испугались бы, увидев человека без собаки. Но боевой конек помнил о том, как обжег его однажды выстрел из ружья, и, подпустив неприятеля на 75 шагов, пустился бежать, низко держась над землей, к забору. Перебравшись через забор, он полетел, как низко стелющийся ястреб, пока не достиг на милю дальше одного из самых тайных убежищ, в котором и залег, предварительно подпрыгнув и осмотрев местность. Но недолго он отдыхал. 20 минут спустя его большие чуткие уши уловили четкий звук. Хрусть, хрусть, хрусть. Скрип человеческой ноги по снегу. И, вскочив, он увидел человека с блестящей палкой, на этот раз уже гораздо ближе. Боевой конек выскочил вон и пустился к забору. Ни разу он не позволил себе подпрыгнуть вверх для разведки, пока не отделил себя от неприятеля решеткой. Излишняя, впрочем, предосторожность, так как человек видел только след и кролика даже не заметил. Между тем Джек несся все дальше, расстилаясь над землей и остерегаясь новых врагов. Он знал теперь, что человек напал на его след, и давнишний инстинкт, унаследованный от борьбы с куницами, заставил его сделать петлю. Он подбежал к отдаленному забору, обогнул его и побежал по новому направлению, пока не достиг другого своего логовища. Он всю ночь был на ногах и рад был бы отдохнуть теперь, потому что солнце ярко сияло. Но едва он успел слегка обогреться, как снова мерное хрусть, хрусть, хрусть возвестило о приближении врага, и снова Джек понесся вдаль. Пробежав полмили, он остановился на холмике и, убедившись, что человек все еще идет за ним, старательно запутал следы. Затем он пробежал мимо своего любимого логовища, возвратился к нему с обратной стороны и улегся на отдых, уверенный, что окончательно сбил неприятеля с толку. Не так скоро, как прежде, но все же вот оно опять. Хрусть, хрусть, хрусть. Джек проснулся, но не двинулся с места.
человек продолжал идти по следу. Джек незаметно выскочил из засады, сознавая, что имеет дело с необычайно хитрым врагом. Человек и кролик обходили по большому кругу область, принадлежавшую боевому коньку, и находились в эту минуту в полумиле от фермы, где жил большой черный пес. Это была ферма, знаменитая чудесным дощатым забором с так удачно расположенной лазейкой для кур. Кролик вспомнил это место и обрадовался. Здесь он много раз одерживал победу, здесь одурачил большую борзую. И боевой конек открыто помчался через снежную равнину к забору черного пса. Куриная лазейка оказалась забитой. Кролик озадаченный поискал другой ход, но безуспешно. Завернув за угол, он вдруг увидел открытую настежь калитку. За калиткой на куче досок лежал большой черный пес и безмятежно спал. Куры сидели тесной кучкой в самом теплом уголке двора, а домашняя кошка брезгливо перебегала от амбара к кухне. Боевой конек остановился у калитки. Черная фигура его преследователя ползла по снежной равнине. Джек, спокойно подпрыгивая, вбежал во двор. Длинноногий петух, вместо того, чтобы заниматься собственными делами, увидев кролика, громко закудахтал. Лежавший на солнце пес поднял голову и встал. Джеку грозила смертельная опасность. Недолго думая, он припал к земле, обратившись в серую кочку. Сделано это было искусно, но он все же расстался бы с жизнью, если бы не кошка. Невольно, сама того не сознавая, она спасла его. Черный пес сделал 3 шага к кролику, хотя и не заметил еще, что он здесь, и загородил собой единственный выход со двора. Но тут из-за угла дома появилась кошка и, вскочив на подоконник, свалила с него цветочный горшок. Этой неловкости было достаточно для нарушения вооруженного нейтралитета, существовавшего между ней и псом. Она бросилась бежать к амбару, а известно, что при виде бегущей кошки всякий пес приходит в ярость. Они промчались в 30 футах от кролика. Не успели они исчезнуть, как Джек повернулся и, не сказав даже «спасибо тебе, киска», выскочил из двора и пустился вдоль накатанной дороги. Хозяйка дома спасла кошку от преследований пса, и он уже снова валялся, растянувшись на досках, когда подоспел человек, преследовавший кролика. В руках у него было не ружье, а толстая кованая палка, и благодаря ей пес воздержался от нападения на него. Выслеживать дальше было невозможно. Была ли уловка кролика умышленной или нет, она, однако, увенчалась полным успехом, и Джек избавился от своего досадного преследователя. На следующий день незнакомец снова отправился на поиски Джека и нашел не его самого, а его след. Он узнал этот след по отпечатку хвоста, по длинным скачкам и редким разведочным прыжкам вверх. Но рядом с ним тянулся теперь след кролика ростом поменьше. Вот тут они встретились, там гонялись друг за другом, по-видимому, играя, так как следов сражения не было видно. Здесь паслись или отдыхали рядом на солнышке, там бежали редком, а тут опять резвились по снегу, по-прежнему неразлучные. Незнакомец все понял. Было то время года, когда принято обзаводиться семьей. Парный след принадлежал боевому коньку и его подружке. Глава 4. Следующее лето принесло кроликам множество новостей. Безрассудный закон назначил награду за каждого убитого ястреба или сову. Этих пернатых стражей равнин истребили поголовно, и кролики так расплодились, что угрожали теперь опустошить страну. Тогда-то фермеры, более всех страдавшие от ими же изобретенного закона, задумали грандиозную облаву на кроликов. Все местное население приглашено было явиться в назначенное утро на главную северную дорогу графства с тем, чтобы обойти всю округу, двигаясь против ветра, и загнать кроликов в большой загон, окруженный тесной проволочной решеткой. Собаки не участвовали в охоте, так как они слишком бестолковы.
Ружей тоже не взяли, потому что в толпе они опасны. Но каждый мужчина или мальчик был снабжен парой длинных палок и мешком камней. Женщины следовали за ними верхом или в повозках. Многие из них были вооружены трещотками, охотничьими рогами и шумными жестянками. К некоторым повозкам были привязаны старые жестянки, которые, ударяясь о спицы колес, увеличивали грохот. Если принять в расчет тонкий слух кроликов, легко понять, что шум, ошеломительный даже для человека, должен был привести их в полное смятение. Погода стояла ясная, и в 8 часов утра подан был сигнал отправляться в путь. Линия охотников вначале растянулась на 5 миль. На каждые 30-40 шагов приходилось по человеку. Повозки и верховые лошади поневоле держались почти исключительно дорог, но загонщики шли напролом, через поле. Люди были расположены приблизительно по 3 сторонам квадрата. Каждый старался шуметь как можно больше и обшаривал палкой все кусты. Отовсюду стали выбегать кролики. Некоторые бросились к загонщикам, но были встречены градом камней, прикончивших многих. Изредка то один, то другой проскакивал мимо и спасался, но таких было очень немного. Облава сметала кроликов в кучу, словно метла. Скоро они уже кишели за каждым кустиком. Когда облава прошла 5 миль, на что потребовалось около 3 часов, был отдан приказ смыкать оба крыла. Промежутки между загонщиками сократились до 10 футов, и вся облава двинулась к загородке. Все кролики очутились в западне. Люди прибавили шагу, десятками убивая слишком близко подбегавших к ним зверьков. Земля была усеяна их трупиками, но число кроликов, казалось, все возрастало. И прежде чем жертвы окончательно были втиснуты за загородку, оцепленное пространство в 2 акра представляло собой сплошную трепещущую массу скачущих, бегающих, мечущихся кроликов. Они кружились и прыгали, ища выхода, но неумолимая толпа сгущалась по мере того, как постепенно суживалось кольцо, и весь рой был втиснут в загон, где некоторые тупо расселись посередине, другие опрометью стали бегать вдоль решетки, а иные пытались запрятаться по углам или друг под другом. А боевой конек, что делал он во время облавы? Облава смела его вместе с остальными, и он одним из первых вбежал за загородку. Решено было лучших кроликов отобрать. Загон был смертью для всех кроликов, за исключением наиболее красивых и здоровых. Много оказалось тут никуда не годных. Тот, кто воображает, что все дикие животные являются образцом совершенства, удивился бы, увидев, как было много в загоне хромых, увечных и хилых. То была победа наподобие римских. Слабосильным предстояло избиение. Отборнейшие кролики предназначались для арены. Арены? Да, для садков скакового клуба. В этой огромной западне, заранее приготовленной, были расположены вдоль стен ряды маленьких ящиков, по крайней мере 500. Каждый ящик был рассчитан на одного кролика. Самые проворные из кроликов первыми попали в загон. Одни были проворные и глупы, очутившись внутри, они принялись метаться. Другие были проворны и умны. Эти поспешили воспользоваться ящиками и спрятались в них. Все ящики были полны. Этим способом были отобраны быстрейшие и умнейшие. Способом, разумеется, не безошибочным, но самым простым и удобным. Эти 500 штук предназначались для обучения борзых собак. Остальные 4 с лишним тысячи были беспощадно истреблены. А 500 ящиков с 500 ясноглазыми кроликами были в тот же день погружены в поезд. Среди них находился и Джек, боевой конек. Глава 5. Кролики легко относятся к превратностям судьбы, и не следует воображать, что заключенные испытывали большой страх после того, как утих шум облавы. Когда же они прибыли на скаковое поле в большом городе и были осторожно вынуты один за другим, им не на что было пожаловаться.
Они очутились в просторном загоне, где находилось много вкусной пищи и не было никаких врагов. Тренировка их началась с первого же утра. Открыли ряд дверец, ведущих на примыкавшее к загону обширное скаковое поле. Когда кролики разбрелись по этому полю, явилась гурьба мальчиков и с шумом принялась их гонять, пока все они не оказались опять в прежнем загоне, называвшемся пристанью. Эти упражнения продолжались несколько дней, и кролики поняли, что спасение от погони следует искать только в пристани. Тогда начался второй урок. Всю стаю выгнали через боковую дверь на длинную дорожку. Мальчишки и собаки погнали кроликов. Некоторые из молодых по привычке делали разведочный скачок. Низко проносясь над землей, во главе всей погони скакал великолепный, черный с белыми пятнами кролик. На его стройные ноги и блестящие глаза все обратили внимание уже в загоне. Теперь же, оказавшись на поле, он повел за собой всю армию, стелясь над землей. «Гляньте на этого! Но разве не боевой конек?» — крикнул невзрачный с виду конюх-ирландец, и эта кличка так и осталась за Джеком. Пробежав половину поля, кролики внезапно вспомнили о пристани и бросились к ней, как снежная вьюга по сугробам. В этом и заключался второй урок — нестись прямо к пристани, как только их выпустят. За неделю все кролики успели его выучить и были готовы к торжественному состязанию скакового клуба. Боевой конек хорошо был знаком теперь конюхам и посетителям. Одна окраска уже выделяла его. Кроме того, длинноухая стая сама признавала его своим вожаком. Посетители клуба держали пари не только на собак, но и на него. Любопытно было бы знать, выпустит ли в этом году старик Дигнам своего Минки на арену. Если да, бьюсь об заклад, что боевой конек обгонит даже такого хорошего пса, как Минки. Ставлю 3 против 1, что моя Джен сцапает боевого конька, не дойдя до большой трибуны. А я потягаюсь с тобой, да не как-нибудь, а на доллары, отозвался ирландец Микки. Мало того, ставлю месячные жалования, что на свете нет ни одной собаки, которая могла бы заставить боевого конька хоть раз свернуть с пути за всю скачку. Так они спорили и гадали, и с каждым днем росло число людей, убежденных в великих способностях боевого конька. Глава 6. Состязания начались солнечным утром. Большую трибуну переполнила городская публика. Псари водили борзых поодиночке и попарно. Спины собак были покрыты попонками, но это не мешало видеть их жилистые ноги, змеиные шеи, изящные головы с длинными челюстями и блестящими подвижными желтыми глазами. Эти собаки были удивительнейшими приспособлениями для бега, сделанными из плоти и крови. Псари берегли их, как зеницу ока, ухаживали за ними, как за детьми, и тщательно следили, чтобы они не ели отбросов, не обнюхивали непривычных предметов и не подходили к незнакомым людям. На этих собак ставились большие суммы денег, и бывали случаи, когда коварно подсунутая приманка, кусок особо приготовленного мяса, даже искусно составленный запах обращали великолепного скорохода в еле живого ползуна и разоряли его владельца. Собак выпускают на арену парами, так как всякое состязание является в то же время поединком. Выигравшие псы составляются в новые пары. При каждом испытании из-за загородки старта выпускают одного кролика, которого дожидаются на своре 2 собаки-соперницы. Как только кролик отбежит на достаточное расстояние, человек ставит рядом обеих собак и спускает их сразу. На поле дожидается верхом на доброй лошади судья в красном кафтане. Он следует за погоней. Помня пройденный курс наук, кролик мчится через равнину, направляясь к пристани на виду у большой трибуны. Собаки следуют за ним. Когда первая собака подбежит слишком близко, кролик начинает увертываться от нее. Каждый раз, как кролик сворачивает с прямого пути, собаке прибавляются очки, а умерщвление зверька считается окончательной ее победой. Иногда убийство происходит в 100 шагах от старта, значит, кролик плох.
Чаще оно происходит наравне с большой трибуной, но в исключительных случаях кролику удается укрыться в пристани. Возможно 4 развязки: немедленное убийство кролика, скорое возвращение кролика в пристань, смена собак, которым угрожает разрыв сердца от продолжительной скачки под палящим солнцем, и, наконец, для тех кроликов, которые продолжают увертываться и морочить собак, но не возвращаются в пристань, держится про запас заряженное ружье. Вокруг кроличьих садков плутней и подтасовок так же много, как и на скачках. Поэтому, как и на скачках, тут не мешает иметь судью и стартера, достойных доверия. Накануне следующего состязания состоялась случайная встреча между ирландцем Микки и одним богатым торговцем бриллиантами. Торговец угостил Микки сигарой. Казалось бы, что ж тут необыкновенного, но сигара была завернута в зеленую обертку, американские доллары зеленого цвета, искусно сдернутую с нее перед закуриванием. После нескольких небрежных слов: «Если бы случилось, что завтра, после того, как вы спустите собак, Минки Дигнама оказался за флагом, я бы дал вам еще одну сигару. Если я буду у старта, я могу так повернуть дело, что Минки не получит ни одного очка, да и товарищ его тоже». Вот как? Торговец, видимо, заинтересовался. «Прекрасно, так и сделайте. Вы получите 2 сигары». Стартер Слаймен всегда действовал напрямик и отверг немало соблазнительных предложений. Все это было хорошо известно. Многие доверяли ему, но было также и несколько недовольных. Поэтому, когда к распорядителю подошел господин со множеством золотых брелоков и заявил, что подозревает Слаймена в мошенничестве, пришлось поневоле отставить его временно от обязанностей, и на его месте воцарился Микки Ду. Микки был беден и не слишком щепетилен. Ему представлялся случай заработать годовое жалование в 1 минуту, да еще не сделав никому зла, ни собаке, ни кролику. Один кролик мало отличается от другого, всем это известно. Весь вопрос в том, чтобы умело выбрать кролика. Первоначальные гонки закончились. Было выпущено и убито 50 кроликов. Микки отлично сделал свое дело. Каждая пара собак убила одного зверька. Теперь приближался финал. Заключительные состязания на большой приз. Глава 7. Стройные, нарядные борзые дожидались своей очереди. Впереди всех стоял Микки. Дело до сих пор велось добросовестно, и кто может доказать, что дальше началась нечистая игра? Микки был вправе спустить любого из кроликов. «Номер 3!» — крикнул он помощнику. Из ящика выскочил боевой конек с черно-пегими ушами. Каждый прыжок его равнялся 5 футам. Дико глянув на непривычную ему толпу людей, он проделал поразительный по высоте разведочный скачок. «Грррр!» — закричал стартер, и помощник его забарабанил палкой по решетке. Прыжки боевого конька увеличились до 8-9 футов. «Грррр!» И они возросли до 10, до 12. Когда он отбежал шагов на 30, спустили борзых. 30 шагов – расстояние вполне допустимое, хотя многие находили, что довольно было бы и 20. Грррр, грррр. И боевой конек плыл 14-футовыми скачками, ни разу не подпрыгнув для разведки. Грррр. Чудесные собаки! Как они мчались по полю! Но далеко впереди, как белая чайка, как облачко, несся боевой конек. Дальше, мимо большой трибуны. Уменьшалось ли расстояние между кроликом и собаками? Нет, увеличивалось. В меньшее время, нежели требуется, чтобы это описать, черно-белый пушок впорхнул в дверь пристани. Дверь, так похожую на добрую старую куриную лазейку в заборе. Борзые остановились под гром насмешек. Толпа кричала «Ура!» боевому коньку. Как хохотал Микки! Как ругался Дигнам! А газетные люди писали, писали, писали. На следующий день во всех газетах появилась заметка: «Чудесный подвиг кролика. Кролик по имени Боевой конек
разбил на голову двух знаменитых в спортивном мире собак. Между владельцами собак произошел яростный спор. Признали, что игра кончилась в ничью, и собак допустили на второе состязание. Но после первой погони они были утомлены и на этот раз бежали вяло. На другой день Микки встретился с торговцем бриллиантами. Случайно, конечно. «Хотите сигару, Микки?» «Благодарю вас, сэр. Уж так они хороши, что не отказался бы и еще от одной». «Покорно благодарю, сэр». Глава 8. С этого дня боевой конек сделался гордостью ирландца. Стартеру Слаймену с почетом вернули его звание, а Микки заставили по-прежнему спускать кроликов. Микки сочувствовал кроликам, а не собакам. Больше всего он любил боевого конька, потому что один он прославился из 500 уцелевших от облавы. Были и другие, завершившие всю скачку до конца и выступавшие на арене по нескольку раз. Но один только Джек пробежал все пространство, ни разу не свернув с прямого пути. Состязания проходили 2 раза в неделю. Каждый раз гибло от 40 до 50 кроликов. Из 500 пленников скоро почти никого не осталось. Боевой конек участвовал в каждом состязании и каждый раз достигал пристани. Микки приходил в дикий восторг, восхваляя таланты своего любимца. Он искренне любил длинноногого скакуна и упорно утверждал, что всякая собака должна быть польщенной, когда ее побеждает такой молодец. Так редко случается, чтобы кролику вообще удалось добежать до пристани без единого заворота, что о нем заговорили в газетах, и после каждого состязания появлялась заметка: боевой конек, снова ни разу не свернув с пути, скрылся в пристань. Старожилы говорят, что в наше время совсем исчезли хорошие собаки. После 6-й победы все кроличьи сторожа пришли в восторг, а главный их командир Микки ликовал исступленно. «Что не говорите, а надо его выпустить на волю. Он заслужил свою свободу, не хуже всякого американца», — говорил он в надежде повлиять на патриотическое чувство распорядителя состязаний, бывшего в сущности владельцем кроликов. «Ладно, Микки, когда дойдет до 13 раз, можешь отправить его обратно на родину», — был ответ. «Браво, сэр. Отпустите его сейчас». «Нет-нет, он мне нужен, чтобы поучить нескольких новых собак». «Значит, по рукам, сэр. 13 раз, и он свободен». В это время была доставлена новая партия кроликов, и один из них оказался очень похож окраской на боевого конька, хотя бегал он совсем не так скоро. Микки, во избежание ошибок, посадил боевого конька в ящик, чтобы пометить ему уши пробойничком. На тонком хряще ясно отпечаталась звездочка, и Микки воскликнул: «Ты будешь получать по звездочке за каждое состязание». И он пробил на правом ухе 6 меток подряд. «Теперь все в порядке, боевой конек. Ты станешь свободнейшим из свободных кроликов, когда заработаешь себе 13 звезд. На нашем флаге тоже появилось 13 звезд, когда мы заработали свою свободу». Соединенные Штаты после освобождения из-под власти Англии состояли всего из 13 штатов, поэтому первоначально на американском флаге было 13 звезд. Теперь число штатов дошло до 50, и, соответственно, с этим увеличилось число звезд на флаге. За ближайшую неделю боевой конек победил новых борзых, и звезды перевалили уже с правого уха на левое. Еще неделя, и у него были все 13 звезд, 6 на левом ухе, 7 на правом. Газеты шумели о его подвигах. «Ого-го!» — торжествовал Микки. «Ты теперь вольный кролик, боевой конек. 13 — счастливое число. Никогда оно меня не обманывало». Глава 9. «Да-да, знаю, что обещал», — сказал распорядитель. «Но мне хочется выпустить его на арену еще разок. Я поставил на него деньги против одной из новых собак. Теперь это ему не опасно, он превосходно с ней справится». «Да ну ж, Микки, не упрямься. Ведь бегают же собаки по 2 и 3 раза в день. Почему бы кролику еще раз не побегать?» «Собаки не ставят жизнь на карту, сэр». «Отстань». В загородке прибавилось много новых кроликов, крупных и мелких, миролюбивых и воинственных.
Один рослый самец с диким нравом, увидев поутру стремительное возвращение Джека в пристань, воспользовался случаем, чтобы напасть на него. В другое время Джек щелкнул бы его по черепу, как сделал это однажды с кошкой, и мгновенно разделался бы с ним, но теперь драка затянулась. Царапины и тумаки, полученные перед гонкой, повлияли на резвость Джека. Начало этого состязания ничем не отличалось от предыдущих. Боевой конек понесся легко и низко с поднятыми ушами. В 13 звездах свистел ветерок. Вслед за ним нетерпеливо рвался пес Минки с новичком Фанго, и, к удивлению стартеров, расстояние между ними и кроликом уменьшалось. Боевой конек замедлил бег, и как раз перед большой трибуной старый Минки заставил его свернуть с прямого пути. Зрители восторженно заорали, так как все хорошо знали участников состязания. Через 50 шагов Фанго, в свою очередь, сбил кролика с пути, и состязавшиеся вернулись прямо к старту. Там стояли Слаймен и Микки. Кролик лавировал, борзые прыгали. В тот самый миг, когда гибель казалась неминуемой, боевой конек прыгнул прямо на Микки. Микки схватил его на руки, отбиваясь ногами от рассвирепевших собак. Едва ли Джек сознавал, что Микки ему друг. Он только повиновался странному инстинкту, повелевающему бежать от верного врага к возможному доброжелателю. Но по счастливой случайности оказалось, что он не мог разумнее поступить. Публика радостно зашумела, увидев Микки с общим любимцем на руках. Но владельцы собак запротестовали. «Неправильно, надо довести дело до конца». Они обратились к распорядителю. Тот ставил на Джека против Фанго и, раздосадованный неудачей, назначил новый пробег. На силу Микки удалось выговорить для кролика хотя бы час отдыха. И вот Джек снова пустился бежать с Фанго и Минки по пятам. Теперь он бежал лучше, чем в прошлый раз, но за трибуной его заставил повернуть сначала Фанго, а потом Минки. Джек прыгал направо, налево, бросался из стороны в сторону и еле ускользал от врагов. Так длилось несколько минут. Микки видел, что уши Джека начинают обвисать. Собака прыгнула к кролику. Джек проскользнул почти под ее брюхом и увернулся для того, чтобы встретиться со второй собакой. Теперь оба его уха лежали плашмя на спине. Однако борзые тоже начали уставать. Их языки болтались. Челюсти и вздымавшиеся бока были все в пене. Уши боевого конька снова взлетели кверху. Казалось, усталость псов вернула ему бодрость. Он ринулся по прямой линии к пристани. Но прямая линия была для собак легче поворотов. Ему опять пришлось завернуть, снова начав отчаянную игру зигзагов. Владельцы борзых стали бояться за здоровье своих собак. И были спущены еще 2 свежие борзые. Эти уж наверняка прикончат кролика. Боевой конек напряг последние силы. Он оставил первых 2 борзых далеко позади и уже подходил к пристани, когда подоспели вторые. Ничто, кроме лавирования, не могло спасти его. Уши Джека повисли, и сердце колотилось о ребра, но дух был еще силен. Он метался, делая зигзаги. Собаки натыкались друг на друга. Казалось, вот-вот они схватят его. Одна из них отщипнула кончик его длинного черного хвоста, и все же он увернулся. Но достигнуть пристани он уже не смог. Счастье ему изменило. Против воли он очутился снова у большой трибуны. Тысячи зрителей смотрели на него. Срок гонок истекал. Вторые собаки начали уже уставать, как вдруг на них налетел Микки, выкрикивая безумные бессвязные слова: «Негодные твари! Подлые мерзавки!» И он яростно бросился к собакам. Сбежались служащие и оттащили прочь Микки, продолжавшего осыпать людей и собак самыми оскорбительными ругательствами. «Чистая игра! Вот что вы зовете чистой игрой, лгуны вы, грязные обманщики, кровожадные трусы!» Его уволокли с арены. Последнее, что он увидел, были 4 собаки, устало преследующие слабого загнанного кролика, да судья на лошади, подающий знак человеку с ружьем.
Ворота захлопнулись за Микки. Он услышал 2 выстрела, гомон голосов, смешавшихся с визгом собак, и понял, что для Джека боевого конька применили развязку номер 4. На беговое поле его не пустят. Недолго думая, Микки помчался к пристани. Он увидел Джека боевого конька, ковыляющего к пристани с полуповисшими ушами, и понял, что стрелок промахнулся, попал не в того, в кого следовало. Одну раненую борзую уносили, около другой хлопотал ветеринарный фельдшер. Микки оглянулся, схватил ящик, поставил его в угол пристани, бережно загнал в него измученного беглеца, закрыл крышку, затем с ящиком под мышкой перелез через забор, незамеченный во всеобщем смятении, и исчез. Все равно его прогнали бы. Микки отправился из города пешком, сел в поезд на ближайшей станции и, пропутешествовав несколько часов, очутился в кроличьей стране. Солнце давно зашло, и над равниной стояла звездная ночь, когда Микки осторожно открыл ящик и здесь, среди ферм, терновника и трав, тихонько выпустил боевого конька на свободу. С минуту боевой конек озирался в недоумении. Затем сделал 3 или 4 длинных прыжка и 1 разведочный, чтобы обозреть местность. Тогда, развернув свои украшенные почетными звездами уши, он понесся навстречу так трудно отвоеванной свободе, вновь бодрый и сильный, и затерялся во мраке своих родных равнин. Его не раз с тех пор видели в Каскадо. Много перебывало облав в этой местности, но, должно быть, он изобрел какой-нибудь новый способ спасаться от людей, так как среди всех тысяч загнанных и пойманных кроликов ни разу больше не попадался кролик со звездами на ушах. Джек – боевой конек.